Прошел ежегодный конкурс профессионального мастерства в речном порту. Стропольщики и крановщики соревновались в быстроте, выдавая при этом высокое качество исполнения. За ходом состязаний наблюдала наша коллега в Алмазном крае Лена Парыгина. 12 крановщиков и 18 стропольщиков, все как один на грузовом районе речного порта мерились силами в профессиональном мастерстве. По одному рабочему заданию каждой команде плюс сдача экзамена тут же на районе. В соревнованиях никого не разделяли, мужчины или женщины, молодые или опытные, все на равных. Само по себе мероприятие интересно, всем интересно, не первый год проводим, есть участники прошлого года, победители прошлого года. Всем интересно, как они поведут себя, как они выступят, какое будет время, как оценят судьи их. Крановщики должны были доказать точность глазомера при наибольшей скорости и наименьшей потере. Мерилом же было простое ведерко с водой. Доказывать было непросто. Каждый год участвуем в соревнованиях, проверяем свои навыки, и показываем то, на что это способен. И так вот, и призы денежные здесь так неплохие. И вообще другим показать, как работаем. Стропольщики должны были груз на подтоварнике закрепить вилочным захватом и подать сигнал крановщику. Просто? Да не очень. Все на скорость, а крючки не слушаются, а подача сигнала вообще становится смазанной, что категорически недопустимо. Если стрела крана менее 10 метров, можно кричать «Вира! Майна!». Если более 10, как в данном случае, разговаривать надо жестами. Стоп, вверх, вниз, отменить. Ручной словарь не маленький, а жестикулировать надо без суеты, не задавая крановщику загадки типа «догадайся сам». Сдать теорию после практики – хитроумный подход. Взволнованным ребятам трудно сосредоточиться. Способы отмены сигнала, как двигаться к крану по рельсовым путям и почему надо пройти внеочередную проверку знаний. Ответы на эти вопросы знают все, но в моменты волнения все вылетает из головы, и непонятно, кому легче – новичкам, что недавно сдавали экзамены, или профессионалам, что как «Отче наш» вызубрили давно. Коллектив как одна большая семья, тем более работу свою многие выбирали осознанно. Я испытываю удовольствие. Мне нравится моя работа. Адреналин немножко по первости было. Сейчас уже нет. Сейчас уже привыкла, как обычная работа. Как все ходят на работу, так и мы ходим на работу. Итоги соревнований будут подведены в конце недели. Все получат грамоты за участие. Победителей же ждет сюрприз в день зарплаты. Первому месту выплатят 50% от заработка, чуть меньше второму и третьему. Но конкурс конкурсом, а основное производство не останавливается ни на минуту. От соревновавших девчата сразу бегут на свои рабочие места, на краны, и продолжается разгрузка судов.